Здравствуйте! Хочу поделиться с вами очень простым в приготовлении вкусным рецептом пирога. Этот пирог с вишнями и хрустящей курочкой. Для начала взобьем яйца блендером. Постепенно всыпаем сахар, понемногу увеличивая скорость блендера. Взбиваем массу до тех пор, пока она не посветлеет и не станет пышной. Для этого понадобится около 5 минут. Чем больше будем взбивать массу, тем больше вероятность образования хрустящей корочки. Затем порционно всыпаем просеянную муку, разрыхлитель и немного ванили. Аккуратно перемешиваем массу лопаткой. Когда перемешаем лопаткой, можно довзбить венчиком. Подготавливаем форму она у меня круглая диаметром 25 сантиметров застилаем ее пергаментом промазываем сливочным маслом затем большую часть нашей массы выливаем в форму помогала разравнивать по дну формы выкладываем Вишни без косточки я использовала замороженную вишню, не размораживала ее предварительно. И снова поверх вишни выливаем оставшееся тесто. Покрываем тестом все вишенки, чтобы они и при выпекании не подгорели. Отправляем заранее разогретую духовку, выпекаем при 180 градусах 40 минут. Готовность проверяйте деревянной палочкой. Готовый пирог остудите и по желанию посыпьте сахарной пудрой. Приятного всем аппетита. Спасибо за просмотр. Если вам понравилось мое видео, ставьте лайки. И чтобы не пропустить новые видео, подписывайтесь на мой канал. Нажимайте колокольчик. Спасибо за поддержку.